Всем привет! Значит, если вы услышали стук в передней подвеске или в задней подвеске со стороны колес вот такого вот плана на кочках, то это скорее всего износ скобы именно вот этих вот мест. Я вот не снял, это я вот уже проточил. То есть получается здесь вот из-за выработки, вот в этих вот местах, на скобе, из-за выработки получаются ямы. И колодка просто после того, как вы оттормозитесь назад, то есть, не прижимается, пружина как бы жмет, а вот эта вот раковина в скобе, она не дает из-за выработки. И получается вот это вот бряканье на кочках. Вот такой вот звук. Надо просто разобрать. И вот эти вот места, я вот болгаркой, таким вот толстым кругом, лучше напильником. Напильником даже будет удобнее. То есть напильником прям проточить их с легонца. Убрать именно выработку. И потом вот эти места смазать. Все обратно собрать. И все, стук прекратится. Если не прекратится, значит уже надо менять пружинки, эти вот скобки. Сейчас покажу. Вот эти вот. Вот я на всякий случай купил. Все. Всем без аварийных дорог.